Вас у прямому ефірі програма Погляд. Сьогодні ми говоримо про закриття незаконних розливає у Дніпропетровську. Які аргументи у влади дізнаємося у заступника голови Дніпропетровської обласної держадміністрації Івана Степака. Супак Иван Иванович родился 26 марта 1960 года в Подгороднем. В 1985 году окончил высшую школу КГБ СССР имени Дзержинского. В 2004 курсы подготовки руководящего состава органов Службы безопасности Украины при Академии СБУ, воинское звание полковник. С 1985 по 2006 год работал на ответственных должностях в управлениях СБУ Херсонской, Днепропетровской и Донецкой областей. С 2006 по 2007 год заместитель председателя Днепропетровского областного совета. В январе 2007 года был назначен на должность начальника управления МВД Украины в Днепропетровской области. С апреля 2010 года работает заместителем председателя Днепропетровской областной государственной администрации, председатель Днепропетровской городской организации партии регионов. Вітаю вас Иван Иванович в нашей студии. Скажите, пожалуйста, как часто звертаються до вас Днепропетровцы самое с каргами на незаконні разливайка в місті? Ну, скажу, так, что достаточно часто, особенно вот в период, как раз летних отпусков, я так за, подмечаю, что наши люди борются сейчас за жизненное пространство возле, возле своих подъездов, возле своих домов, и потому возникают как ассоциированные проблемы, с тем они не сталкивается каждый день. Понятно, что мы, у нас есть какие-то там приоритеты. Вот мы когда занимались нашими дворами, занимались тополями, то, конечно, в приоритете были как раз подтопления и ряд других таких серьезных глобальных проектов, которые мы осуществляем как раз по городу Днепроведровск. Ну, а то, что последнее время это уже стало зашкаливать, то я могу подтвердить. В, в, в певной мере, цена это сезонная проблема, потому что пивом торговать в такую спеку, это же припутково, мабуть, и эта проблема больше сезонного характера, на я розумію. Проблема возникла, я так понимаю, с момента отказа на от монополии на торговлю спиртными напитками. В связи с этим появилось достаточно большое количество бизнесменов. Ну, как правило, бизнес, который имеет четкую прописку, зарегистрирован по конкретному адресу, особенно если этот бизнес легитимный, имеет соответствующий разрешительный документ, соответствующие лицензии, зеленые карты и прочие документы, которые необходимы для торговли, особенно такими серьезными товарами, как спиртное, сигареты, то есть под акцизными товарами, то, конечно, он социально ответственный. Если речь идет о бизнесе, который на сегодняшний день пытается погнаться за длинным рублем, сорвать какие-то большие прибіля, то річ как раз ми не ведем. Я знаю, що ви на скарги мешканців були виступили з ініціативою провести рейди, масштабні рейди разом з правоохоронцями. Рейди ходили наші журналісти. Давайте подивимося, які саме точки вдалося побачити чи були в них документи. шатра з горілкою на розлив та бутербродами в целофані то вже пережитки далекого минулого. А от у Дніпропетровську такі генделики виникли прямо у центрі міста. Перший намет за два кроки від обласного апеляційного суду. Ні дозволі на торгівлю, ні санітарної книжки у робітниці. Неповнолітні за столиком потягують пивко. Продавець вини своєї не вбачає. Мовляв, їй власних дітей годувати треба. Ви на подміні. в даному ви торгуєте? За певними діжками сховалася важка артилерія. Міліціонери конфісковують горілчані вироби, бо ліцензій на торгівлю ними немає. Наступна точка відразу біля головної площі міста. Історія схожа: оковита на розлив. Документи відсутні, працівники не оформлені. В даному кафе производилась торговля без на розлив алкогольними спиртними напитками, З'ят З'яти то що описано по протоколу осмотру. ставлю протокол, поступця шестої статті. Пабушкинському виконкомі пояснюють, рейди разом з міліцією це не війна з дрібними підприємцями а боротьба з нелегалами, які роблять з українців націю п'яниць. Бо хто перевіряє якість горілки в таких закладах і вік клієнтів питання риторичні. В Красногвардійському і сусідньому районі у наступ на торгівців алкоголем пішли самі мешканці. На першому поверсі житлового будинку на вулиці Уральській кафетерій. Облюбував його, кажуть люди, особливий контингент. Після посидення клієнти закладу виходять на свіже повітря, деякі не втрапляють додому, кладаються спати і лякають дітей на майданчику. притон, то есть там, где собираются люди, которые э, распивают очень много спиртных напитков, ну, не, не имея предела никакого. На разлив, на распив, как говорится, а где пьют, там, выливают. Ну, маленьких детей тоже страшно выводить. Ну, вот девочки моей восьмой год, и мальчик три года. Дети здесь играют и постоянно смотрят. Драки по ножовщина матерщина, понимаете, и блевотины, это все картины ежедневные здесь. А ось альтернативно думка клиенты кафетерию на його захист давайте все позакрываем дома. где нам выбивать дома дома, дома что никто дома. не видел да? бегать по магазинам этим вонючим есть шахматы нарты карты, карты. Карты. карты нарты карты все остальное рынка водки сколько здесь стоит пятерка пятерка да. она настоящая не бодяжа да, бодяжка. Жити треба. Тобто були навіть такі, що травілі здесь водка. Да? Власники кафетерію називають своїх відвідувачів простими роботягами і божаться, стежать за порядком, аби той трудовий клас не заважав інтелігентам спати. Усі дозвільні документи є, податки сплачуються. Є на наразі. А это, там власні а пластики і ні. ліміт там не написано, ані та наскільки доцільне сусідство такого кафетерію та дитячих майданчиків то вже моральний бік питання. Єдиним виходом тепер є мирова угода між владою, мешканцями житлового будинку та власниками закладу. Її мають укласти вже наступного тижня. Зеленого змія спробують гуртом як не подужати, то приборкати. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наші телефони 740-1041, 740-1042 та 740-1043. Обов'язково долучайтеся до розмови та ставте ваші запитання. Ви побачили, що не сюжети, хочеться послухати коментарі. Ну, по суті, коментарі я вже робив по цьому поводу. Є різні бізнесмени, я хочу ще раз підчеркнути. Первая категория, які... которая, с которых вообще нет смысла даже вести дискуссию. Это у которых нет разрешительных документов, которые нарушают социальные условия, по которым категорически запрещено размещать объекты торговли спиртным возле детских учреждений. Не более чем на 300 метров. Мы об этом вообще не говорим. И где есть прецеденты, когда разливают и продают спиртное подросткам категорически мы с этими никаких переговоров, контактов мы устанавливать не будем. Есть категории бизнесменов, у которых есть разрешительные документы, и они понимают определенные условия работы. Ну, я думаю, что с этими можно вести и заключать какие-то социальные договора. Но, конечно, речь пойдет о контакте как раз местного населения с этими бизнесменами, которые берут на себя определенные обязательства. Это, конечно, режим работы, соблюдение, четкий график работы. Второе, запрет продажи спиртного подростков и, конечно, соблюдение правил общежития. А это значит, что в этих местах должен поддерживаться порядок. Не только санитарно-гигиенические условия созданы были в самом питейном заведении, но и общественный порядок. Должны быть заключены договора с охранными структурами или с представителями правоохранительного органа на охрану общественного порядка именно в этих местах. Мне подсказывает, у нас уже есть телефонный звоночек. Добрый вечер, вы в эфире, задавайте свои питания. Добрый вечер. Будьте любезны, я жительница Ленинского района, улица Воздухофлотская, 10. У нас под окнами стоит киоск, то ли то бишь магазин какой-то металлический, я не знаю, как его назвать, которым правят люди кавказской национальности. Круглые сутки разливается спиртное прям под окнами ночью. Неоднократно драки, скандалы, крики вызывали милицию. И буквально за угол кафе «Будьма», напротив него, там магазин «Розовый», его в древности называли, так сказать. Сейчас мы называем попросту «Рыгаловка». То же самое. Бодяжат, как говорят вот наши местные жители, вот эти ходят и сами же приходят и говорят, непонятно, что разливают. Это ужасно, что творится. У нас покоя нет. Если можно, помогите нам. Воздухоплотская, 10. Я не знаю документов там нет, потому что ни кассовых аппаратов нету, но спиртное разливается круглые сутки. Даже вам дякую за звоночек. Да, я понимаю, что прошло не так много времени с момента обретения Украины независимости, но за период ее самостоятельности у нас демократия воспринимает как вакханалию произвол, то есть творят, устанавливают собственные правила, правила работы. В том числе и с подакцизными товарами. Понятно, что такое продолжаться не может. Речь идет о здоровье нации, речь идет о здоровых детях, которые должны быть в нашего будущего. Я думаю, что то, что касается конкретных точек, когда речь идет о таких злачных местах, мы дойдем и до Ленинского района. Я полагаю, что те названные адреса, которые прозвучат сегодня в эфире, мы обязательно отреагируем. Для этого созданы мобильные группы, которые будут включать в себя в первую очередь представители правоохранительных органов, управления торговли и ряд других служб, в том числе санитарных служб, которые будут проверять соблюдение как санитарных норм, так и правил торговли. Скажіть, будь ласка, от, стосовно того сюди сюжету, що ми побачили, перші дві точки там взагалі не було ніяких документів. Але люди зараз, вони виходять з власники цих точок, виходять в ЗМІ, і починають формувати таку думку, що це йде війна з дрібними підприємцями. Як ви можете це прокоментувати? Mm -hmm. ще раз почеркнув, ми не відійдемо ніякої війни з частним бізнесом. Річ іде о злосних наруш... нарушителях, котрим зараз унічтажають. собственный народ. И прикрываться на рабочие места, и прикрываться какими-то правами на свободную торговлю мы не можем им позволить. Это первый нюанс. Второе, очень обидно за средства массовой информации, которые идут на поводу, я думаю, не безвозмездно, хотел бы сказать так мягко, они принимают все сюжеты, которые касаются лишь бы против Дійства власті. Якщо власть буде правомірні правомірністю, все одно не буде подобатися деяким средствам масової інформації. Давайте унічжати власний народ, давайте будемо унічтажати собственне будущее. Но нашими руками вони цього зробити не можуть. Скажіть, будь ласка, а скільки людей, якщо у вас є така статистика, одгине від сургатного алкоголю? Адже, певно, ви орієнтувалися на якісь дані для того, щоб ініціювати боротьбу боротьбу з цими незаконними налайками? По сучасную статистики яку ми. прежде чем осуществлять такую масштабную работу, и готовились к этой работе, мы поднимали. Очень плачевная, плачевная картина. Достаточно большое количество гибели людей от употребления суррогатных спиртных напитков, которые на сегодняшний день являются реальной угрозой для здоровья людей, которые употребляют эти спиртные напитки. Кто их контролирует? Вот в таких местах, где невозможно установить ни источник происхождения этого товара, ни каким образом он попадает на прилавок. Ну и, конечно, невозможно проследить и привлечь к ответственности людей, которые этот товар реализуют на свободном. Человек идет и верит, что вот при существующей власти такого быть не может. Мы себе такую роскошь позволить не можем, что мы будем закрывать сейчас на вакханалию в сфере я не знаю, Свободное обращение суррогатного спиртного, который, допустим, на сегодняшний день ну, фактически захлестнул Днепропетровск. Мы возьмем на ну, любой микрорайон, любую площадь, самовольно устанавливаются торговые точки, которые на сегодняшний день являются мигрирующими. И найти лиц, ответственных за совершение того или иного проступка или административно наказуемого деяния, я уже не говорю о отравлениях, которые имеет зачастую место в результате употребления паленой той же водки, мы проследить не сможем. Если есть, допустим, торговая точка, которая работает допустим, в встроенных помещениях, мы, конечно, это адреса можем отследить. Люди могут заявить претензии, и мы можем найти ответственных. А если палатки кочуют, перемещаются с одного места на другое, то их привлечь к ответственности будет проблематично. Ласка, оці шатра, наприклад, дуже зухвало встановити шатро незаконно напроти апеляційного суду. Інше шатро, воно ну біля центральної площі міста, фактично. Тобто на виду. Чому як Ви вважаєте, така зухвалість викликана перш за все? Ну люди ці не бояться за незаконно торговлю. Люди, люди ці не бояться розливати алкоголь сумнівної якості, бутерброди в, в, в таку в спеку, просто без, без холодильних камер вони торгують, і вони відповідальності, яка реальна для них відповідальність? Чому таке відбувається? Безнаказанность. Один ответ. И то, что мы сейчас будем в первую очередь апеллировать, конечно, я думаю, все захотят апеллировать, как представители контролирующих правоохранительных органов, но могу сказать, что на каждый лоток, на каждую площадь мы по милиционеру не поставим. Это невозможно. Или наши люди научатся реагировать на это, и достаточно жестко реагировать на такие э, злосчастные заведения, или мы сейчас получим тот негатив, который у нас был с самого самого начала. Но ну, в первую очередь хочу сказать, что речь пойдет о торговых точках, которые в первую очередь говорят, что нас заставляют работать в таких условиях. Во-первых, их никто не заставляет. Они самостоятельно создают, ставят себя в невыгодные условия и подвергаются гонениям по одной простой причине, что у нас является, вернее, есть контролирующие органы, которые злоупотребляют своим положением. Может быть, за некоторым вознаграждением им удается долго, суще... наверняка существуют Управление торговли, которое должно контролировать, которое должны заниматься этими незаконными торгующими точками, правоохранительные, участковые инспектора, которые должны следить за общественным порядком в этих местах, они должны реагировать, составлять административные материалы и запрещать. такого роду Я хочу на нагадати нашим глядачам, що ми при в прямому ефірі у телефони 740 1041, 740 1042 та 740 1043, обов'язково долучайтеся до розмови. І в нас є ще дзвіночок, давайте послухаємо глядача. Добрий вечір, у ефірі, задавайте свої питання. Здравствуйте, Іван Іванович. Очень хорошо, что вас пригласили на эту програму. Мы можем вас воочию увидеть и послушать ваше рассуждение о незаконных продажах. наркотических и алкогольных средств. Я живу напротив парка Чкалова. Рядом с монтажным техником вот такой же киоск находится, о котором вы несколько раз упоминали. И правят имени то азербайджанец, не то армяне. В парк Чкалова с ребенком, пятилетним внуком, войти нельзя. Рядом с детскими площадками расположены кафе, где взрослые дяди и тети сидят и распивают спиртные напитки. На вывеске написано «Детский парк имени Глобы». Какой же он детский парк, если там на каждом шоу? Даже вам дякую за запитание. Ну, Я понимаю законные возмущения данной телезрительницы. Понимаю, что детский парк. Но кроме того, что у нас должна быть еще культура употребления спиртных напитков у населения, у нас должны быть еще принципиальные позиции. Я понимаю сейчас желание там, закрыть все на свете, но есть же и другая точка зрения. У нас есть люди, которые приезжают, вот с, может быть, несколько удаленных мест, которые приезжают отдохнуть, как традиционно. Мы привыкли ездить в наши паркинг для того, чтобы развлечься, выгулять своих детей, сесть культурно за столиком, выпить. Я имею в виду лимонад, какие-то чай, кофе, но и употреблять спиртные напитки именно в присутствии детей. Раньше было это неприлично, а сейчас почему-то стало допустимо. В кругу семьи есть даже достаточно много примеров, на что выпивает взрослые, а наши дети берут с них пример. Скажіть, будь ласка, але ми знаємо приклади, коли, наприклад, в тому ж сюжеті ми показували ситуацію на Уральській. Зараз буквально сьогодні був заключений соціальний договір Там поруч декілька майданчиків, і ці бізнесмени зобов'язалися слідкувати, аби їх клієнти не заважали ані мешканцям, ані, звісно, дітям. Тобто є якийсь діалог, якщо немає можливості там закрити точку, це зрозуміло, що всі точки нереально закрити, там вивести за місто. але от саме про схему соціального договору по таким точкам, які ну дуже впритул до дитячих майданчиків, до дитячих парків ну як примір заключення соціального договору саме от по примеру Уральській, я хотів би сказати, що у нас така робота проводиться фактично по всім. районом, потому что есть законопослушные бизнесмены, которые занимаются такого рода бизнесом, находятся в непосредственной близости, но не в санитарной зоне, но у нас к ним существуют определенные предложения. Они получают возможность работать без препятствий при наличии всех разрешений документов, но они берут на себя определенные обязательства по поддержанию общественного порядка, по поддержанию санитарно-химических в условий, в которых они работают, ну, считается это социально ответственный бизнес. И потому у нас будет строиться как раз работа на диалоге власти с бизнесом. Есть условия, в которых они должны работать, которые должны соблюдать, не выводить из равновесия и раздражать наших жителей, которые претендуют и имеют право на спокойный отдых после рабочего дня. И, я думаю, не понравилось бы и тем журналистам, которые пытаются нас обвинить в этом, что мы закрываем эти питейные заведения, неплохо было бы посмотреть, где они проживают, эти журналисты, и почему бы у них во дворе не поставить, не перенести к ним этот, э, такого рода процветающий бизнес. Пускай во дворе у них разливают. Я посмотрю, как их не соседи, как они будут реагировать на такое соседство. Скажите, сколько незаконных наливаек уже демонтовано? Какие приблизные цифры? По городу Днепропетровскую больше 62 таких торговых точек незаконных приостановленная деятельность. До подбора нам всего пакета документов они должны предоставить документы. Мы проводим сейчас, кроме этого, еще рейды такие не только по киоскам, но и по стационарным объектам. Это как раз речь идет о заведениях подобных. На Уральской, где люди могут проводить свой досуг, там есть и шахматный клуб, и есть бильярдная. Я думаю, что бороться и огульно закрывать или рубить с причем там нецелесообразно. Лучше, конечно, с такими вот, может быть, полукультурными центрами проведения досуга заключать вот такие социальные договора. Уже Нам есть кого сносить. Уже є приклади того, як діються соціальні договори, коли перші були складені, укладені, і які вже наслідки. Тобто є вже якась реакція людей, чи їх задовольнив такий механізм вирішення проблеми. Ну за останню тиждень ми отримали вже чотири позитивних отзиваний о существуванні уже такого позитивного діалогу населення з бізнесменами. І вони вже письменно відпрощали, якраз я получил на свій адрес таку, що вони обращаються, щоб в этого бизнесменам, там условно речь идет о ряде адресов, что к ним не принимали жесткие меры, что они заключили договор и будут его соблюдать. Я думаю, помимо заключения договора с населением и с властями, они должны выполнять этот договор. Я думаю, что основная задача, конечно, будет проконтролировать. Виплави випл... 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 умови по цьому договору, что люди могут это как, как ну, то люди можуть розценувати якраз просто якою компанічну і якою попит наскоками цю проблему. Проблема буде рішення однозначно. Я думаю, ніяких вспять ми не предусматриваем. Тобто, якщо людина порушить ці соціальні договори, то э, можливо цілком що її позбавлять права торгувати. І за ця точка буде закрита, якщо люди не нехтують і навіть соціальною годиною? Я в цьому даже не сумніваюся. Скажіть, будь ласка, ще одна така дуже велика проблема пов'язана знову ж таки з наливайками та нечесними продавцями? Це торгівля, алкоголю, торгівля алкоголем неповнолітнім. Скажіть, наскільки це актуальна проблема для Дніпропетровська, і як ви бачите шляхи її вирішення? обратитесь в любую, в любую, семью, позвоните в дверь, в любой, проходя, где будете проходить любую квартиру, вам скажут, что с этой проблемой они знакомы. Что не у каждого, но через одного есть примеры, где несовершеннолетние употребляют спиртные напитки, становятся неконтролируемыми, мало того, страдает окружение от такого рода под, подвыпивших подростков. И я думаю, что если сейчас эту проблему не поставить на серьезный уровень и начинать с ней уже разбираться на достаточно серьезном, у нас будут серьезные проблемы. Про то, Там... как будем разбираться, сейчас поговорим с вами за хвилинку. У нас есть звоночек. Добрый вечер, mm -hmm. Ми... вы в эфире. Задавайте свои вопросы. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, мы, я жил, жил массива при Днепру. У нас 98 школа. С одной стороны, в 100 метрах от школы продаются киоски, пиво, сигареты. С другой стороны, прям притык до школы продается не только пиво, а и водка. Как это можно, мы же куда не писали, куда ничего, никто ничего не помогает. Скажи, как пожалуйста, это... еще номер школы? 98. 90, 90. Ну, я хочу сказать, что все адреса, которые нам указывают, мы на эти обращения граждан реагируем однозначно. Там, где нет санитарной зоны, они будут закрыты и демонтированы. Те, которые находятся на фундаментах, либо будут лишены право торговать спиртными напитками и подоксидными товарами, табачными, либо они работать вообще не будут, не получат зеленую карту. Здесь никаких дискуссий на этот счет мы проводить не собираемся. А то, что касается продолжения именно вот проблемы алкоголизма. детского алкоголизма, покораниться нечестным да. продавцам. Первое, это, конечно, борьба с такого рода заведением, которое не гнушается и торгуются, и продают спиртное подросткам. Это первое. Ну и второе, конечно, мы должны заниматься самими подростками, которые должны получить адекватную замену сейчас тому досугу, который им был предоставлен и не дали как год-два назад. Дети склоняются по двору, не знают, чем себя занят, нет ни детских площадок, нет ни спортивных, не знаю, оздоровительных центров. Сейчас ситуация в корне изменена. У нас за последнее время Массированно выставляются по всем микрорайонам детские спортивные площадки, мини-футбольные поля с искусственным покрытием, построенная ледовая арена. Ну и плюс, конечно, речь пойдет о военно-патриотическом воспитании, которое проводится сейчас в городе непроветровским Это то, что сейчас работают так называемые еще известные постсоветского пространства, пионерские лагеря, в которых мы сейчас пытаемся организовать работу с подростками, ну не выпускниками, а с школьниками 10-11 классов, которые сейчас получили бесплатные путевки, более старше 10 подростков, попали в нынешнюю смену, где на базе пионерского лагеря мини Валентина Терешковой Проходят сейчас учебные сборы, как мы их назвали, военно-патриотического лагеря Днепровская варта. Здесь будет тематически каждый день. У нас будет работать помимо отдыха, развлечений, у нас будут проводиться еще занятия, которые будут проводить представители правоохранительных органов, там, я не знаю, армии представители духовенства, которым будет вносить определенную профессиональную ориентацию. Да, ну, на базе как раз этих серьезных, мужественных профессий человек может э, сейчас уже сформировать свое отношение к своему будущему и уже построить какие-то планы. Я думаю, что то, что будет преподавать сейчас в этом э, учебном патриотическом лагере, детям нашим пригодится. Помимо физической подготовки, там будет строевая подготовка, Будуть е, силові упражніння, рукопашний бой. Ну, я полагаю, що серйозна мужська така буде обстановка. Скажіть, будь ласка, наш ефір вже добігає до кінця. Буквально останнє питання. Вся ця боротьба з боротьба з незаконними точками торгівлі з продажем алкоголю неповнолітнім. Скажіть, будь ласка, це акція певна, а потім буде затища? Чи це вже буде постійно на постійній основі? Бо це дуже хвилювана. Не будет никакой компании, либо примут условия, цивилизованные, где, которые приняты во всем мире. Посмотрите, недалеко наш ближайший сосед, Россия, она запретила продажу спиртных напитков после 22 часов. И купить что-либо подобное, за исключением специализированных в развлекательных центрах наподобие ресторанов, в России невозможно. И это уже есть позитив. И сейчас те, кто возмущались как раз такими жесткими мерами, которые предприняла Россия, сейчас высказывают свое удовлетворение. Я думаю, мы к этому придем. Другого пути просто нету. Или мы получим тот негатив, который у нас был на протяжении предыдущих лет, спивается нация. Співається молодіж уже за статистикою. Кожен десятий дорослий українець офіційно визван, визнаний алкоголіком. Це офіційні дані. Ну саме хуче статистика – це по Україні. Дуже вам дякую за розмову. Сподіваюся, що дійсно боротьба не припиниться. Глядачам нагадую, сьогодні ми говорили з заступником голови облдержадміністрації Іваном Ступаком про боротьбу проти точок алкоголізації населення. Ефір нашої програми вичерпаний. Я з вами прощаюся. Проте далі на три чертом телеканалі. Що багато цікавого, тож не перемикайте. we